подивитись рубрику мікрофон на цей раз. Ми завітали на відкриття оновленого мав клубу, де і продовжимо запитувати вас, хто на вашу думку зраджують частіше чоловіки чи жінки, і чому вони це роблять? Дізнаємося саме тут. А чё, скажите, пожалуйста, ласка, я кто зрад жить человеки и ну, я честно даже затрудняюсь ответить. Мне кажется, в наше время на данный момент одинаково. Что женщины, что мужчины могут ну, это сделать. А кто чаще? На Наверное, мужчины. Мне кажется, более свободны в своем передвижении. Я мужчина, конечно же, женщины. Конечно, надо сказать, что. Ну, наверное, человеки. Натура у них такая. вы а человеки. Бо вони полигамни больше, я так уважаю. Парни, но ну, это нельзя называть изменой. Это мужчины. Почему ты так вважаешь? А это же более как полигамные существа. А -а -а. Ну и более, как ищут чего-то нового. Но любят одну. Ну, если честно, вот именно в наше время, я думаю, больше девушки. Потому что мужчины э -э, как-то Сейчас более э, не на то э, уделяют внимание, вот как раньше. по солидарности, то как бы женщины, да? Но мое мнение обе стороны. Что такие человеки? Я не знаю, конечно, кто чаще изменяет, но думаю, должны мужчины чаще изменять. Женщины – даже наше сокровище, правильно? Прикинь всеобщему мнению, да, все думают, что мужчины больше изменяют, <з attained> Ну, я в силу своей работы даже могу сказать, что женщины изменяют чаще, более того, женщины, они более извращенные в изменах, да, и они более хитры и это как бы выявить очень сложно. Женки. Почему ты так уважаешь? Они хитрее. По опыту говорю, ну как бы, я вижу по игре. Кажется, и те, и те одинаково. Ну, Знаете почему? Потому что, как бы, бывают разные люди, как бы у каждого своя психология. Кто-то чего-то не делает, кто-то что-то делает. Ну, то есть, как бы, это уже зависит от самих людей. Человеки. 50 на 50. Почему сразу человек? И, как вы то Не, ну любая измена идет, наверное, от того, что не хватает человеку в отношениях. Потому что мужчины по природе свои э, охотники, поэтому они как бы должны заполучить как можно больше количества девушек. Но это так, это мы так отмазываемся. Трудно сказать. Наверное, чтобы показать, что они сильнее. Будем его на выстачать острых ведь Потому что ну, они должны изменять. Это мужики. Не знаю, наверное, чего-то нового, чего-то интересного. Я думаю, если изменяет мужчина, значит, что-то женщина делает не так. Если же женщина изменяет мужчине, значит, мужчина где-то прокалывается чаще, чем это нужно. Бракуя взаимовидностно... Коханья. У нас это в крови. Мы должны изменять. Мы не виноваты. Это все тестостерон. Я думаю, причина одна: что-то его не устраивает в партнерши. партнерше. Сущность у него такая, ну как бы у мужчины. Верно, потому что девушка недостаточно внимания предоставляет мужчине. М -м. Поэтому он это делает. Так же самое и наоборот, мне кажется. Рода такая мужская. Мы охотники по своей натуре. Мы всегда охотимся, ищем что-то новое. Прежде всего, не в себе. И во-вторых, скорее всего, кто-то им не хватает. женщина вообще натура непредсказуемая, так что лучше у женщины спросить, почему. Короче, проблема, наверное, в мужчине все-таки. Значит, что-то не устраивает. А быть уваги не выстачает человечи. Возможно, потому что их э, мужчина не удовлетворяет. Мое личное мнение, наверное, это месть такая. А еще они подают ее холодно. Меня когда то так по-своему. Какими-то такими интересными ходами, движениями. Ты даже не можешь и не заметить этого. Женщине не хватает, скорее всего, внимания, тепла и заботы какой-то. Женщине больше хочется, чтобы что-то для нее делали. Если она не дополучает этого, она это ищет где-то. Наверное, что-то ее не устраивает в ее мужчине. Ну, во-первых, это большая катастрофа. Если она это делает, то уже семья не семья. Mm -hmm. Все уже, конец. Я рассуждаю как мужчина, поэтому ну, я считаю, что девушки этого не должны делать. Скорее всего, uh -huh. э, наверное, в этом тоже вина мужчин. Это была рубрика «Микрофон». Бажаем ума» в клубу процветания «Викенд Экспресс» «Триваем».